Слава Украине! Привет всем от Полонского. Есть ребята вещи, которые страшно расстраивают. Ну, вот такие как бегство того же самого депутата Дмитрука. Страшно расстроило меня, честно говоря. Это, это конечно, безобразие, что чувак тупо уплатил бабло и свалил. И свалил от ответственности. Там, кстати, второй клоун, такой же точно есть Шевченко. Вот интересная его судьба, потому что они в паре всегда действовали. Вот что со вторым не знаю. Но вы знаете, иногда настроение улучшается после того как в отношении депутатов либо бывших депутатов, но в любом случае это те же самые жирные морды, наглые, беспринципные, подлые абсолютно значит принимает суд правильное решение. вот сегодня как раз такое решение вступило в силу, что меня не может не радовать. есть некий такой точнее я был депутатом восьмого созыва некий такой депутат Руслан Сальвар или Сольвар, как правильно, поправьте меня. И сегодня схлопотал три года лишения свободы. Да, да, да. То есть это не условно, ничего, его реально посадили. При всем при том, что я себе представляю, какая там битва была. Какая там битва была, какое бабло заносилось. Поэтому чудику уже один раз отменялся приговор. Вот, и вот то, что апелля... апелляция у него не прошла. Точнее, апелляция как раз прошла, поймите правильно, значит, что этот чудик сделал, он добился себе какого-то там условного наказания, с него вообще, короче говоря, как с гуся, вода, все вроде бы было. И прокуратура, специализированная антикоррупционная прокуратура, подала в апелляционный суд жалобу. И вы знаете, апелляционный суд сегодня эту жалобу удовлетворил. Три года тюрьмы это уже не, как вам сказать, это уже совсем не условный срок и не штраф какой-то еще и не что-либо как-нибудь. Вот и вы посмотрите вот на то, какой, какого уровня этот человек. Просто, чтобы вы понимали, о чем идет речь. Чудик, значит, что он сделал? Он украл 360 тысяч гривен. Вот вот, вот, вот смотрите, там у Порошенко, ну и не только у Порошенко, там у всех, собственно говоря, большинство депутатов, ну, блин, они миллионеры, причем не гривневые, а долларовые. Ну, практически все там, за очень редким исключением каких-то странных личностей. И, значит, он имеет бабло. Он продал несколько квартир в Киеве, как доказано было следствием, да? У него денег куры не клюют. Что вы думаете? Он получает незаконно получает от государства компенсацию за съем жилья, по-моему, 360 или 361 тысячу гривен. Но для него это, это вообще ничего, да? Это сумма, как мороженое покушать. Ну, ну чтобы вы понимали, да? Я, кстати, посмотрел на морду а, субъекта, а, на морду лица. Вот нашел его даже на антикоре. Ну типичный депутат, да, шайба такая, что я не знаю, этой шайбой можно, я не знаю, там слона зашибить Пузо, как обычно, 17 месяц беременности, все как полагается, да Типичный депутат такой, вот наглая морда абсолютно И вот оно ворует, значит, 360 тысяч гривен, будучи, мягко говоря, не бедным Вот, вот что можно о таком человеке сказать? И оно, да, оно было депутат, оно жрадило вышиванку, оно разговаривало чудово украинского вова, и рассказывало нам, как мы можем жить, чтобы быть схожими на него, чтобы быть схожими на него. Сколько надо съесть сала? 400 килограмм, тогда будешь схожий на него. Вот так вот, друзья мои. Иногда, как говорится, Дмитрук сбежал, конечно, очень жаль, но этого посадили, и это замечательно. Так что настроение к концу дня улучшается.